Очередной тревожный эпизод с участием мигранта произошел в Твери. В городе, где, казалось бы, жители уже привыкли к многонациональной палитре, но никак не могут привыкнуть к новой реальности. Простая поездка на такси может обернуться настоящим кошмаром. В этот раз скандал разгорелся вокруг водителя Яндекс.Такси, который во время обычной городской поездки не просто отказался везти пассажирку, но и ударил ее по лицу из-за слишком низкой цены поездки. Инцидент случился в будний день, когда Ирина, местная жительница, заказала поездку по стандартному тарифу за 160 рублей. Для Твери это обычная сумма за короткий маршрут, и ничто не предвещало беды, но едва женщина села в автомобиль, как атмосфера в салоне накалилась. Таксист, мужчина, как позже выяснилось, гражданин одной из стран СНГ, с первых минут поездки был раздражен. По словам пассажирки, он с недовольством заявил, что не собирается работать за копейки, и что такие заказы ему в убыток. На замечание Ирины, что стоимость устанавливает приложение, а не она лично, водитель только разозлился еще больше. Ситуация достигла апогея, когда водитель неожиданно свернул с маршрута и остановил машину прямо посреди дороги. «Выходи, я не поеду за такие деньги», — рявкнул он и указал на дверь. Ирина, опасаясь конфликта, покинула автомобиль, решив, что инцидент на этом исчерпан. Но оказалось, что все только начиналось. Пока женщина стояла на обочине и пыталась вызвать другое такси, водитель вылез из машины и направился к ней. Ирина, почувствовав опасность, начала снимать происходящее на телефон. Этот момент стал спусковым крючком. Таксист попытался вырвать смартфон и ударил женщину по лицу. На крики выбежали работники автосервиса, которые находились поблизости. Лишь их вмешательство заставило агрессивного таксиста ретироваться. Ирина незамедлительно обратилась в полицию и службу поддержки Яндекс.Такси. Сервис среагировал оперативно. Водитель был моментально заблокирован и больше не сможет работать через приложение. В компании подчеркнули, что подобное поведение абсолютно недопустимо и противоречит всем стандартам безопасности сервиса. Полиция начала проверку. По предварительным данным, мужчине может быть предъявлено обвинение по статье о нанесении легких телесных повреждений, а также по статье о попытке завладения чужим имуществом. Речь идет о смартфоне. В случае передачи дела в суд таксисту может грозить не только штраф, но и более серьезные последствия. Мигрант проживает в Твери уже несколько лет, работает по 12-14 часов в сутки, арендует жилье вместе с другими водителями. Как рассказывают коллеги, он неоднократно жаловался на низкий доход и был недоволен системой распределения заказов, где короткие поездки не приносят ощутимой прибыли после вычета комиссии агрегатора и расходов на топливо. Тем не менее, это никак не оправдывает его поведение. Уже во время разговора с полицией таксист заявил: «На родине никто бы не согласился ездить за такие деньги. Я подумал, что она специально выбрала самый дешевый тариф, чтобы меня обмануть». Комментарий, честно говоря, вызывает только усмешку. Если в России условия кажутся невыносимыми, никто не держит. Да, собственно говоря, а кто приглашал? Но вместо того, чтобы уехать, водитель решил отыграться на беззащитной пассажирке. Подобные случаи все чаще ставят ребром вопрос, что мешает сразу после таких инцидентов депортировать нарушителей. Практика показывает, пока мигранты не будут знать, что любое правонарушение грозит им немедленным выдворением, ситуация останется прежней. Показательная история произошла недавно в Липецке. Там суд лишил уроженца Средней Азии российского гражданства после того, как он оскорблял россиян, угрожал ножом и открыто демонстрировал презрение к местным законам. Мужчину депортировали и запретили въезд на 50 лет. И это тот случай, который стоит брать за основу. Четкие и жесткие меры. 160 рублей цена, которая обнаружила реальную проблему. Этот удар по лицу женщины стал поводом задуматься, кто садится за руль такси и кто несет ответственность за безопасность пассажиров. Раньше люди видели в такси образ безопасности. Некоторые специально заказывали машину, чтобы посадить в нее ребенка, а во второй точке этого ребенка уже встречают другие родственники. Ведь было такое время.
Но пока что все это набор вопросов, и они пока что без ответа. Каждый житель города рискует оказаться на месте Ирины. Тверь. Поездка, которая закончилась пощечиной и полицейским разбирательством. Следим за тем, будет ли наказание соответствовать содеянному и сделаны ли выводы на системном уровне.